в ремонте водительское сиденье на Рено. Выкручиваем болты, отстегиваем крепление, ручка. Добрались до поролона, укрепим низ. Мелкие доработки по спинке, плюс зашьем резиночки на чехол. Подготовили поролон боковой части. Вот так вот. Все закатали поверх, укрепили низ. При сборке порвалась деталь, будем заменять. Укрепим шовчики. Заменили деталь, отреставрировали поролон, надели обратно чехол, отремонтировали сиденье, все готово.